Ну вот и мы и добрались до Иббинского водопада. Наполнение его, говорят, не очень большое сегодня. Но такая красота. У нас такой дождик пошел красивый. И вот видите, в увеличенном виде показываю вам эту красоту. Шум обалденный. И падает в такую бирюзовую воду. Обалденно. Я просто не могу передать слов. Какая красота. Вот этот участок. Вот вся наша команда, которая здесь подтягивается за нами. Наши девчонки. Вон там даже еще приезжие. Вот такая панорама. Дождь забивает объектив, но ничего страшного. Я просто стою и беснуюсь от счастья, от такой красоты. Так хочется прийти и стать туда. Но тут немного глубоковато. Надо раздеваться. Вот такие аибгинские водопады у нас здесь в Сочи. Далеко добирались, но мы не зря приехали. Всех с праздником! День России надо встречать на российской границе. Ура!